Вітаємо всіх на телеканалі Жовта річка. Ви дивитесь міські новини. Сьогодні ми продовжуємо говорити на тему ОСББ. Як відомо, з 1 липня наступного року в Україні відбудеться житлово-комунальна реформа і ЖЕКИ припинять своє існування. Тому вже сьогодні жовтовоцям варто замислитись, як далі керувати своїм будинком, створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або звертатись до управляючої компанії. В якому напрямку рухатися, з чого починати та як вирішувати проблеми, які можуть виникнути? Цьому жовтовоців навчали представники ОСББ з Кривого Рогу, які завітали до нашого міста днями. Отже, далі до вашої уваги друга частина навчального семінару. Криворізькі спеціалісти відповідають на питання жовтовоців. В жовтих водах розвиток ОСББ до цього часу, на жаль, тормозився. Було створено та зареєстровано п'ять таких об'єднань, проте на сьогодні вони не працюють. В основному через відсутність документації на будинки. Ірина Литвин приймала участь у створенні одного з перших ОСББ в жовтих водах і їй добре знайомі ці проблеми. Основная проблема, с чем мы столкнулись, это еще в 2010 году мы начали делать запросы балансодержателю нашему в ЖРЭО, ну, который себя так позиционирует, по крайней мере. И столкнулись с тем, что в нашем городе по каким-то причинам отсутствует строительная документация на дома. Для чего она нужна оказалась? Для того, чтобы продолжить поиски, я обратилась и в отдел, коммунального строитель... отдел капитального строительства на воздухе, так как наш дом строил воздух. Это было указано в некоторых копиях документов. И для того, чтобы найти в архиве, возможно, в городском архиве, я обратилась и в городской архив. Мне сказали, укажите, пожалуйста, строительный номер дома. И номер типового проекта. Ну, наверное, как каждый жилец понимает, ну, кто может знать такой номер и где его можно вообще найти. Оказалось, этот номер указан в акте ввода в эксплуатацию дома, который э, тоже э, отсутствует на многие дома. То есть те дома, которые обращались, э, этих актов тоже не оказалось. Э, когда я получила этот номер, я обратилась уже э, в наш архив. Вот только по строительному номеру мы смошли, смогли найти часть этих документов, именно строительная на мой дом. Но, к сожалению, в этом проекте не оказалось нескольких разделов, то есть разделы, которые касаются именно водоснабжения, тепла, то есть как проходят коммуникации, трубы, электроснабжения, то есть основные разделы. В архиве хранится на сегодняшний день просто документация, которая говорит о том, там, как сваи забиты, как расположены, какой толщины стены. То есть частично эти документы, ну, они не дают нам возможность именно принимать непосредственно дом. Отдельная тема по земельным вопросам. То есть я тоже обращалась и в отдел наших земельных ресурсов, и к Чумагу. Он сказал, что ни на одну придомовую территорию тоже нет э, земельных справ. То есть на сегодняшний день это тоже очень дорогостоящая процедура. По опыту других УСББ в других городах, ну, примерный как бы, порядок цифр, это около 10 тысяч стоит для оформления этой земельной справы придомовой территории. Потом мы столкнулись еще... Э, с вопросом должников. Вот теплосети к нам предъявляли такие требования, чтобы ОСББ, на тот момент только зарегистрировавшись, заплатили долги, все которые имеются по людям, и перезаключили договор. То есть я думаю, что этот вопрос будет тоже возникать. И я сразу говорю, что... Така практика на сьогоднішній день і законодавством не предусмотрена, тому що ОСББ не покупает услугу і не продає населенню. Они не являются продавцом услуги на всі ці питання у криворіжців знайшлися відповіді, адже шість років тому і вони пройшли через цей складний початковий етап. Як виявляється, конструктивна співпраця ОСББ з комунальниками цілком реальна. Про пошуки компромісу між мешканцями та керівниками комунальних підприємств розповідає голова ОСББ Асоціація кривбас Добробут Тамара Деомідова. Всі вопроси благодаря нашей. местной власти мы решаем в тесном кругу, то есть не вынося на суды, не вынося на всеобщее, как говорится, обозрение ссор из избы, мы тихонечко садимся и решаем. Мы принимаем условия и природных монополистов, мы прекрасно понимаем тот же самый горводоканал, который поставлены в рамки закона про пытную воду, то же самое теплосеть мы принимаем, потому что у них тоже есть свои какие-то условия, через которые они не могут переступить. Мы находим золотую середину. Мы делаем договора. Мы, это наша, у нас сейчас организация, есть ассоциация ОСББ «Крым Вас Добровод, которая работает над этим. Вот сейчас, я говорю, с Горводоканала мы заключили два договора, как ОСББ. Это договор на транзит. То есть на то, что они подают по нашим сетям, а внутридомовые сети остались у нас. И по нашим внутридомовым сетям они подают нашим жильцам по прямым договорам воду. Вот. И второй договор – это на собственные нужды. Вода, которая, холодная вода, которая используется на собственные нужды. Это промывка системы, это заполнение системы во время подготовки к отопительному сезону, это полив клумб, если он есть, это мытье лестничных клеток. И, и, в принципе, если нужно, еще какие-то хост-нужды, которые ну, не, не предусмотрены. У нас на собственные нужды поставлены счетчики. То есть на элеваторных узлах, на подпитке стоят счетчики, которые считают ту, э, тот э, кубаш, который заполняется системой и промывается система. Мы за это платим, платит ОСББ, не жилец. Жилец платит по прямым договорам. По счетчику, если он есть, если нет, то э, разница по общедомовому счетчику. У нас горводоканал обязывает всех ставить общедомовые счетчики. По домовой учет у нас идет, как жилец платит по квартирному счетчику, разница разбрасывается согласно закону про пытну воду. С теплосети у нас тоже договор есть по транзиту о том, что внутридомовые сети обслуживают ОСББ, проводят подготовку дома к зиме, получают паспорт готовности, а теплосеть по нашим сетям подает жильцам отопление. Горячей воды у нас э, два года не было. В этом году опять э, разрешили э, по желанию жильцов подключать горячую воду. У нас без паспорта готовности и без, без письма моего о том, что у меня дом готов к приему, к приему теплоносителя, мне теплоцентраль даже не подаст теплоноситель. Э, не поработал энерго, у нас э, тоже никаких, э, как говорится, претензий взаимных никогда не было и нет. У нас разработана система, сейчас такая организовывается, ОСББ берет свои правоустановчие документы, идет в договорной отдел, сдает эти документы туда и через две недели приходит и получает договор. Если раньше это нужно было бегать в ЖЭК, писать письмо о том, что просим сообщить ДТЭК для того, чтобы расторгли с вами договор, для того, чтобы заключить с ОСББ этот договор. Однолинейные схемы раздела, я говорю, очень тяжело было раньше достать. Это получается, ЖЭК не давал, а Днепр Энерго тоже не давала, пока мы их искали и проектный институт, пока нам это все делали, за это нужно было платить деньги. А ОСББ на первоначальном этапе денег нет на счет вот сейчас, я говорю, такая договоренность. Все это делает Днепроблэнерго. Проблема вообще передачи с баланса на баланс, первое, потому что у нас до сих пор нет документов, подтверждающих, что данное конкретное юридическое лицо является балансосодержателем этого конкретного дома. Вы поняли меня, о чем я говорю. То есть, есть дилемма. В документах БТИ данный дом э, числится, с, с, на балансе является собственником одно юридическое лицо. А коммунальное предприятие считает, что они балансосодержателем, и при этом считают, что они как бы являются балансосодержателем. Когда мы просим передать на баланс УСББ этот дом, то у балансосодержателя коммунального предприятия нет документов, нет акта, нет документа на сети. Если мы обратимся к собственнику, который зарегистрирован в БТИ, как собственник, то это, собственник, как правило, тоже не имеет этих документов. Вот как в этой ситуации быть? То есть как, собственно говоря, узаконить процедуру э, принятия на баланс? Второй вопрос. Документы на сети. То есть в этой ситуации, как следствие, на этот дом отсутствуют документы на сети. То есть те документы, которые необходимы для дальнейшей эксплуатации этого дома, они отсутствуют, техническая документация. Есть и более проекты, как ни странно, не казались, в подвале исполкома здесь у нас хранятся почему-то. Вот сейчас я дал задание, их интерпретируют и примут на на баланс, в архив, да. Но тем не менее документов на сети, я так понимаю, практически не будет. Как здесь? То есть здесь закладывать бюджет для того, чтобы восстановить, провести исследования, сделать такие документы проект организации как предложение. Само понятие баланс содержания и балансодержатель аннулировали с 1 июля этого года законом 417. Про особливости здесь на неоправдаваемости в богатоквартирному будинку нет такого понятия. Да, сейчас еще не разработан механизм именно как это будет происходить. У нас э, в Кривом я вам тоже скажу, что менялось э, ЖЭК один, потом второй, потом он укрупнялся, потом его дробили, постоянно передавали. Вот мой дом, единственное, что мне передали, это инвентарное дело. Притом, я говорю, поэтажный план, это, э, я его клеила, наверное, полдня скотчем для того, чтобы хотя бы разобраться, какой это этаж. Вот эта документация, которую нам передали. И в большинстве своем нам передавали вот в таком состоянии, потому что просто другого нет. ОСВБ может за свои деньги восстановить эту техническую документацию при условии, если оно ей нужно. Если оно ей не нужно, он, она может не восстанавливать и ждать, пока город ее восстановит, пока город запланирует эти средства, пока проведет и договорится с каким-то проектным институтом, им это все сделают. Центральное упаление чи автономное? Что убрать? И пока у жовтоводцев думки расходятся, в Кривом Розе ситуация ось яка. У нас был инвестиционный проект, это военный городок 33. Там полностью, я говорю, поставили котельную, частное предприятие, которое сейчас и обслуживает эту котельную, и полностью на военном городке оказывает вот услуги по утриманию будинку и прибудинковых территорий. Дома у нас от теплосети, теплоцентрали, таких тенденций нет, не отключаются. Разрешение город дает при 100% согласии только жильцов. Автономное отопление у нас по городу запрещено устанавливать в отдельно взятых квартирах. Это есть у нас ОСББ. Вот там 16-квартирный дом, двухэтажный. Вот они полностью поставили, всем жильцам поставили автономное отопление и отказались от услуг теплоцентрали. Других у нас таких примеров не было. Успішно співпрацюють криворіжці не лише з комунальними підприємствами, але й з міською владою, яка з самого початку була зацікавлена в розвитку ОСББ. У нас в місті програма поддержки ОСББ создана. А в 2011 году. Вот вона сейчас працює. і нам город. Міст... По инициативе, получается, наших депутатов проводит один ремонт, капитальный ремонт, конструктива которого жители выберут на общем собрании. То есть собирается собрание жильцов, и они решают, вот нам нужно сделать кровлю. Вы хотите кровлю, вы пишете письмо в БЖП о том, что вот мы создали ОСББ по такому-то адресу, и жильцы хотят капитальный ремонт кровли. У нас ОСББ ищет себе подрядчика, делает проектную документацию проходит денежную экспертизу в Днепропетровске. И согласно этой денежной экспертизе, она опять пишет письмо в УБЖП о том, что сделан проект, проведена денежная экспертиза, сумма такая-то, просим выделить. УСББ открывает казначейский счет, и город на этот казначейский счет переводит средства, которые написаны вот в этом выводе денежной экспертизы. Если там написано 250 тысяч, там 191 гривна, вот это перевели, УСББ, найдя себе подрядчика, проводит те ремонтные работы, которые они запланировали. Председатель ОСББ подписывает акт выполненных работ и со своего казначейского счета рассчитывается с подрядчиком. Закрывается этот счет, и справка передается у нас в ОБЖП о том, что работы проведены и рассчитаны с подрядчиком. У нас работает программа ТЭС 2011 года. Шустрые председатели, сразу говорю, тогда еще не было ограничения, что только один конструктив, по два, по три успели сделать. В один год один они конструктив дали, на следующий год второй, третий. И в итоге, я говорю, вот за счет средств местного бюджета, Я говорю, вони зробили капітальний ремонт всього дома, тому що тільки в этом році у нас 19 мільйонів потрачено по городу на ОСВБ на проведення капітальних ремонтів. В свою чергу міський голова Володимир Абрамов повідомив, що і в нашому місті незабаром з'явиться така програма. Багатьох жовтоводців турбує проблема неплатників. Адже такі люди є, мабуть, в кожному будинку. І не сплачують за спожиті послуги вони з різних причин. Хтось принципово не бажає, а хтось просто не може. Діло в тому, що у нас не дуже мало. По большому счету, Статистика, я же. Статистика: 192 квартиры. 64 квартиры, когда я их брала, это были злостные неплательщики. Они говорят, не злостные а это те, которые не платили вообще. Сейчас у меня таких вот буквально три квартиры. Одна квартира это асоциальная, то есть взять с нее нечего, она не приватизирована. Там три сидит, два вышли. Того убили, тот потерялся. Документов у них никаких нету. В квартире у них ничего нету. Ни раковины, ни ванны, ни унитаза. Газ опломбирован, свет у них отрезан. То есть ничего нет. Взять с них нечего. Это вот у нас такая есть. И тем не менее, мы каждые три года подаем в суд для того, чтобы зафиксировать сумму долга по этой квартире. Есть еще одна у меня квартира, там э, жили туберкулезники. Вот открытая форма туберкулеза. Э, мама и два сына. Мать умерла, остались два сына. На работу их не берут. Ребята, может, и рады бы работать. А куда они приходят, туберкулезник нам такой не надо. Вот я говорю, человек был доведен до отчаяния, он выпрыгнул с девятого этажа. Слава тебе, Господи, он только поцарапался об ветке дерева. Жив-здоров, да. Попытались его трудоустроить. Вот он сейчас с братом в частной фирме. Да, это ОСББ принимала активное участие. Скажите, У меня говорю, уборщик лестничных клеток это. так отрабатывала свой долг, мыла подъезды. С каждым человеком может случиться. Есть человек, который не может платить, вы можете пойти ему навстречу, что-то предложить. А есть человек, который не хочет платить, тогда с ним вы, вы приглашаете его направление, вы до судовую вымогу выдаете, потом подаете только в суд. Вот. А есть человек, который не платил, потому что он не видел, куда идут его деньги. А за что я буду платить? А я не буду платить. А когда он пришел в ОСББ, извините, посмотрел, куда идут его деньги. Человек стал платить. Тем более мы стали таких людей приглашать направление Мы отчитываемся каждый месяц за свою работу, куда пошли твои деньги, до копеечки, вот оно, все это сделано, это купили там отремонтировали, то я же говорю, неплательщики отсеиваются сами по себе. Если вы вот с КПЖ, с управляющей компанией, вы уходите, те ваши должники, они остаются там. Они к вам приходят белыми, чистыми и пушистыми, то есть вы вводите данные, и они у вас идут по нолям. По вашему ОСББ человек еще ничего никому не должен, у него стоит ноль. А вот будет он копить долги или вот будет он вам платить, это будет зависеть от председателя а членов правления, которые будут работать с должниками. Таяк Будэстым и квартира мы еще стоять пусти на протезе богатых рук. И тут есть выход. Была у нас такая одна квартира, которая была продана, продана кому неизвестно, и вот в этой квартире, получается, никто не жил, никто не приходил. Мы подали на суд для установления собственника. Нашли собственника, нашли этого человека, он в России работает, нашли его родственников. Вот і зараз він за квартиру оплачивает, хоча квартира закрытая. закрита. Да. А взагалі у нас я же говорю, у КВМ ті квартири, які не приватизовані, вони виходить є собственниками. Пока громада міста. Як створювати ОСББ, якщо ліфти в будинку розграблені або взагалі знищені? В жовтих водах питання стоїть дуже гостро. А в Кривому Розе эту проблему помогает вырешить и влада. Есть улица Десантная, 10, в которой э, один из лифтов просто-напросто сгорел. Полностью сгорел. Для того, чтобы городу каким-то образом помочь вот этим жильцам, потому что проблематично купить лифт, он сейчас стоит э, недешево, да и стоил тоже. Вот Город предложил им создать ОСББ и написать заявление, что просим произвести ремонт, или замену э, вот при проведении первого капитального ремонта просим произвести замену лифта. У нас собиралось собрание ранее раз, собиралось собрание два дом, извините, трехподъездный и первые два подъезда это в третьем сгорел. Первые два подъезда на двух собраниях были категорически против. А почему мы сейчас создаемся? Вот одному подъезду будет лифт новый, а нам получается никакой конструктив не сделают. Так вот городу опять-таки пришлось обещать, что в этом году вам поменяют лифт, а на следующий год вам сделают ремонт еще одного конструктива уже полностью дому в связи с тем, что такая вот аварийная ситуация, потому что жильцам тяжело так. Що я зділати розграблених У нас по городу, по-моєму, восім всего. в багатьох житлових будинках. Перші поверхи займають магазини або приватні фірми. Вони також вважаються власниками та вносять свою частку в загальну скарбничку. Ми е, е, смету розходів. свою ОСББ обязательно. Согласно этой сметы расходов мы делаем калькуляцию. По этой калькуляции нам управление процесса социального захвата населения возвращает льготы и субсидии нашим жильцам. Вот эту же калькуляцию мы предоставляем магазинам, но если у них отдельный вход, мы убираем оттуда освещение мест общего пользования и лифты, они этим не пользуются. Убираем уборку лестничных клеток, они это тоже не получают эту услугу. Все остальное мы им делаем калькуляцию на эту сумму, и согласно их квадратным метрам, они оплачивают нам эксплуатационный сбор. Мы с ними заключаем обязательно договора. І как договоре. они приймають участь в содержании? При желанні. При желанні вони можуть участвовать в если якщо желание. А по мере, в содержании дома участвуют території вони участвують этой калькуляции, яку ми їм предоставляем і прикладываем її в договору. Що ж, ОСББ це велика дружна родина, де всі мешканці об'єднані однією метою зробити свій будинок комфортним та безпечним. Проте, лише вам та вашим сусідам вирішувати, створити ОСББ чи обрати управляючу компанію. А про відмінності або, можливо, переваги управляючих компаній ми розкажемо вам завтра.